Здравствуйте, хочу предложить вашему вниманию смарт-шуруповерт от компании Interscroll. Шуруповерт — одна скорость, быстрозажимной патрон, корпус без обрезинивания, USB зарядка, что очень удобно, что зарядное устройство есть практически у каждого такое. Шуруповерт легкий, всего 770 грамм. 20 ньютон на метр. Нет регулировки крутящего момента. Поставляется в картонной коробке с инструкцией и зарядным кабелем.